ребята, варю утренний кофе. Хотя почему-то я на него чихала. Не знаю почему. Именно на сами зерна. Это зерновой кофе. Вот на это я чихала почему-то. Знаете, у меня же начинается аллергия на амброзию. И сейчас как раз такое время. Я не знаю, что с этим делать. Напишите в комментариях. Наверное, какую-то жесткую диету сяду. Посмотрим. Не хочу я, честно говоря, страдать весь месяц. Даже 1,5 месяца, я бы сказала. Но и не хочу таблетки пить. Ребята, смотрите, что я тут нашла. Семейство туркменских тараканов на разведение разновозрастное. И смотрите, как это все выглядит. Боже, какой ужас. Явление такое нашла в интернете, хочу вам рассказать. Это не реклама, не буду ни телефон показывать, ничего не буду показывать. Смотрите, написано: отдам большое семейство туркменских тараканов разных возрастов. Насекомые разных возрастов выкормлены на натуральной пище. Размножаются хорошо. Боже, какой ужас. Служат кормовой добавкой различным, тут ошибочка, различным, буковки нет, земноводным, птицам, лягушкам, змеям, боже, паукам, пресмыкающимся рыбам. Также я не знала, что тараканов можно использовать в качестве кормовой добавки для рыб. Вот, кошмарики. Начала приготовить кабачковые оладушки. Тут у меня уже кабачки, яйца, соль, сода. И сейчас добавлю муки, и все. И попутно еще пью кофе. Сегодня завтракала, знаете, чем? Выпила просто чашку кислого молока, и все. И потом у меня был кофе. Это вторая чашка. Вот так. Вот смотрите, какое тесто у нас получается уже. И сейчас я налила на сковороду немного масла. Да, вот это я. И сейчас буду отправлять готовиться оладьи кабачковые. Вот такие у нас оладушки получаются. Ребята, приготовила рагу. Тут у меня картофель, кабачки, лук. Лук оказалось у меня мало, что-то он прям пропал. Да, не лучшее время для лука, но именно покупать его в большом количестве. Также у меня тут морковь, грибы и помидор. Один большой помидор. Вот это все долго тушилось. Ну, в принципе, то, что водичка осталась, ничего страшного, потому что ее было намного больше. Я просто не хочу, чтобы это в кашу превратилось. Приятного аппетита! Ребята, сейчас я предлагаю полюбоваться прекрасным сумеречным небом. Обратите внимание, это луна, часов 7 вечера. И вот такого рода облака можно наблюдать в такое время. И солнце вроде бы как еще есть, и луна уже радует наш глаз. Кстати, ребята, заходите на мой инстаграм. Там у меня очень много интересных опросов в сторис. И очень много интересных тем поднимается, которые не оставят равнодушной или равнодушным никого. Обязательно подписывайтесь и обязательно пишите комментарии.